Но прежде чем ты поймал его, я растил его в инкубаторе. Это экспериментальная птица. Отдайте! Отдайте! Постой! Куда же ты? Ах, я несчастный. Я потерял его. Все пропало. Объясните мне, кто вы и что случилось? Так знай же, я профессор всептичьих наук. Я вырастил этого скворца в инкубаторе. Я хотел окольцевать его и послать его в путь от этого леса к месту зимовки. Но он улетел от меня. Потом ты его поймал, мальчик. Меня зовут Сеня. Сеня Кудрявцев. Ну да, Сеня. И вот теперь он снова улетел. Как все это похоже на сказку. Сказку, конечно. Ведь стоит только оглянуться вокруг, вглядеться с любовью в окружающий мир, и ты увидишь, что природа — это и есть настоящая волшебная сказка. Это? Волшебный филин. Любезный филин, помогите нам догнать экспериментального скворца. С удовольствием, уважаемый профессор. Разве вы сможете это сделать? А это кто? Не обижайтесь на него, он еще очень молод. Только сегодня я назначил его своим ассистентом. А, тогда другое дело. Со скоростью 74 километра в час. Ух ты! Вот дают, как скорый. Все правильно, правильно. Маршрут на побережье Балтийского моря. Я уже вижу у горизонта песчаные дюны. Курская коса, поселок Рыбачий. Да-да, именно так летят скворцы на зимовку. Вот он, мой Витар. Ну, что ж вы за мной гонитесь? Я прошу тебя, Витар, послужи науке.
Разреши, мы оденем на твою лапку кольцо, и тогда... Ха-ха, еще чего не хватало! Носить ваши кольца! Мне и так хорошо! А приметным мне быть ни к чему! Важно не потерять Витара из вида и проследить весь его путь. Вперед! Все правильно. Полетим над Северным морем. Уже наступила ночь. Пора приземляться, профессор. О, птицы и ночью отлично находят путь по звездам. И не только старые скворцы, а и совсем молодые. Женевское озеро, Шельонский замок. Ага, вот где его орнитологи выпустят.
Савитар. Он ориентируется по солнцу. Он берет курс на север Испании. Спасибо за помощь, Витар. А теперь пора собираться домой. Волшебник очень старый.
я волшебник птичий для пернатой дичи. Да, Сеня, это невероятно. Но сегодня, когда эксперимент завершен, мы можем сказать: инстинкт дан птицам от рождения.